вас в библиотеке имени Константина Паустовского на презентации новой книги авторов из Америки Бориса и Эдуарда Амчиславского «Черное море» Леонида Утесова. Есть. Давайте поприветствуем. Почти на сцене чувствуешь себя. Есть «Черное море» у Константина Паустовского, а теперь есть «Черное море» Леонида Утесова. Это очень приятно. Ну, если вспомнить нашу последнюю встречу в этих стенах, в этом зале, то как раз у меня было сообщение на тему Леонид Утесов и Константин Паустовский, короткие московские встречи. А вот теперь видите, как бы они теперь встречаются мысленно и с помощью Черного моря. Ну, действительно, речь идет о том, что те, кто знает, мы уже много лет с отцом, кстати, выяснилось, вот 40 лет в этом году, занимаемся исследованием жизни и творчества Леонида Утесова. Как бы есть, издано было целый ряд книг. В работе, по крайней мере, почти на выходе уже первый том Утесовской энциклопедии, еще 3 тома тоже в работе, и еще несколько других книг. Но вот каждый раз в ходе своих подготовок к очередным каким-либо изданиям у нас как-то неожиданно каждый раз выходят оттуда, выплывают, выделяются. Не знаю, какое подобрать правильное слово, но оттуда появляется какое-то новое издание. Когда я вчера одному своему знакомому сказал, когда я начал именно собирать эту книжку, он удивился, как за такое короткое время можно было это сделать. Эту книжку мы начали собирать 15 июня. И вот практически еще нет даже 15 декабря, мы уже держим ее в Одессе, а, как вы понимаете, иначе было. В этот раз, кстати, очень долго, почти 2 месяца с лишним нам как бы заняло время типография. Но при этом удивляться не надо, почему так быстро, потому что книжка, она как бы была готова, она просто была кусками, какими-то отрывками в разных других местах у нас уже набрана, уже скомпонована. А просто так получилось, что когда я в июне был в Одессе, я встретился с Михаилом Пойзнером, вы знаете, есть такой известный одесский краевед, и в частности у него есть такая книга «История одесских песен». По-моему, так она называется, сейчас мы проверим, может быть, чтобы быть точным. «Одесские песни с биографией», извините, вот так она называется правильно. И когда он мне подарил эту книгу, я ее посмотрел, в общем-то, и вдруг почувствовал, что вот он написал там от 5 или 6 песен. Правда, подробно, действительно, с биографией, с сообщением с авторами этих песен, многими лично он общался. Но я подумал, ведь а у Утесова тоже же было достаточно много одесских песен. Сверился с компьютером своим, так сказать, с базой данных. Да, песен много, но оказалось еще больше песен у него связаны все-таки с морской темой, с водной стихией. И вот тогда у нас и возникла идея, а почему не попробовать их собрать как-то отдельно? Что из этого получится? Мы еще не знали, мы не понимали, потому что, чтобы сделать книгу, надо было, какой-то объем должен быть, это не могло быть 10-15 страниц. И мы начали это все вот так вот собирать. Причем сразу же одной из первых идей специфики этой книги было сделать ее не просто книгой с текстами. С текстами это понятно, но если мы говорим о песнях Утесова, то, наверное, надо к этому было прикладывать какой-то аудионоситель, куда эти песни было желательно записать. И действительно, вот эта книга вышла, это первый раз у нас она вышла, в принципе, такое бывает, вот она вышла, видите, вот с таким диском, на котором записано 56 песен в исполнении Леонида и Эдиты Утесовых, связанных с морской тематикой. Сразу хочу предупредить, и вот так как это уже 2-я презентация, а я, кстати, не делал презентацию в Нью-Йорке, я сразу сказал, что 1-я презентация будет в Одессе. Именно из-за того, что мы решили делать книгу с аудионосителем, мы отказались от ряда песен, которые были в репертуаре Утесова на морскую тематику, но которые не сохранились ни в каком виде в записи. Например, совершенно точно известно,
что Утесов неоднократно исполнял песню «Вечер на рейде». Есть целый ряд программок его оркестра, где эта песня названа, исполнитель Леонид Утесов, но никогда эта песня не была записана ни на пластинке, никаким образом. То есть, и более того, ее нет даже в архивах магнитофонных пленок, которые хранились у Глеба Анатольевича Скороходова, который был редактором, выпускающим всех тех уже пластинок, которые вышли после смерти Леонида Осиповича. Точно так же сюда не попала песня «Шаланды», а мы знаем, какой был все время конфликт у Утесова, в частности с Марком Бернесом, потому что в свое время, когда Никита Владимирович Богословский Утесову показал песни, написанные для фильма «Два бойца», еще до выхода фильма на экраны, Утесов это быстренько все записал, как говорится, на подкорку и начал исполнять. Еще до выхода фильма на экраны. И когда фильм вышел на экраны, все говорили, а что там Бернес поет утесовские песни. В общем-то. Но опять-таки, никогда Утесов песню «Шаланды» не записал. Может быть, все-таки именно в частности из-за того, что ее записывал на пластинке Марк Наумович Бернес. Поэтому каких-то песен, может быть, здесь нету, но я еще раз говорю, это сделано так, целенаправленно. И тут нужно отдать должное нашему товарищу Сергею Ставицкому, довольно молодой человек, хотя уже сегодня официальный пенсионер, потому что он служил в МЧС и уже, как говорится, по выслуге лет находится на пенсии, который живет в Запорожье. С детства, еще будучи, вот когда мы с ним познакомились, он был еще школьником, он уже собирал старые пластинки, не только утесовские, но утесовские в том числе. С ним очень часто советовался и Валерий Сафошкин, и Глеб Скороходов, когда готовили выпуски своих там дисков и так далее, потому что действительно у него есть много из того, что нигде больше нельзя найти. И вот когда мой товарищ Максим Кравчинский, который сегодня является обладателем бренда компании Кисмет, это старейшая зарубежная компания, которая записывала пластинки всех русских иммигрантов, Реброва, Рубашкина, ну и так далее, того же Шаляпина, кстати, когда он был уже за границей, предложил, что он поможет нам выпустить этот диск, то вот Сережа Ставицкий был тем человеком, который помог нам собрать всю вот эту музыкальную, как бы, звучащую часть программы. Причем, если некоторые песни никаких проблем нет, вот есть компьютер, есть, как говорится, Google вам в руки, вы набираете там «У Черного моря», и вам тут же выбрасывают текст этой песни. Не надо сидеть, вспоминать его, не надо как бы слушать и записывать. Нормально. Сережа нашел целый ряд песен, которые когда-то, да, они были записаны на пластинке, но это было сделано в далекие уже 30-е годы. Причем часть из этих песен настолько забыта, что если бы не было этих пластинок, то и сам факт их существования сегодня можно было бы оспорить, но они были. Но тут уже пришлось, честно говоря, мне серьезно поработать, потому что надо было сидеть и вот буквально включать магнитофон, через 2 слова останавливать, записать, включить. Причем иногда за счет того, что качество звука, а мы это пишем всегда, как бы соответствует оригиналу, какие-то слова настолько плохо проговаривали, что приходилось по 5, по 6, по 10 раз прослушивать. Несколько песен здесь было таких, которые я даже рассылал еще некоторым знакомым, там, с папой мы слушали, с женой слушали. В общем, общими усилиями все эти тексты, в общем-то, вывели, есть они. К песням, конечно, наиболее известным, такие как «У Черного моря», «Пароход», «Заветный камень» и тому подобное, еще приложено, описаны какие-то истории их создания и все, что с ними связано. Но в этой книжке есть не только песни. Во-первых, мы начали их, книжка называется «Морская тема в жизни и творчестве Утесова», поэтому начали мы их с того, что мы сначала привели все, скажем так, морские страницы из книг воспоминаний Утесова, с первой книжки «Записки актера», из второй книжки «С песней по жизни» и из третьей книжки «Спасибо сердцу».
То есть все те страницы, где он описывает порт, свои походы на берегу Черного моря, ну и так далее, вот это все приведено здесь. Более того, мы решили не ограничиваться только песнями. И вспомнили, что практически, ну не в каждом, но почти в каждом фильме, в которых Утесов снимался, морская тема тоже как-то существовала. Начнем с первого его фильма вообще, немого, не сохранившегося, но известно, что это был фильм «Лейтенант Шмидт. Борец за свободу», или второе название «Жизнь и смерть лейтенанта Шмидта», где он играл адвоката Зарудного, адвоката лейтенанта Шмидта. То есть, понятно, здесь без морской тематики не обошлось. Фильм упомянут. Возьмем фильм, который все вы хорошо знаете, стопроцентно, «Веселые ребята». Наверное, если бы вырезать оттуда все сцены на пляже, фильм бы многое потерял. И Утесов там не просто присутствует на пляже, он там, извините меня, уходит сначала в морскую даль, уплывает, потом приплывает обратно. То есть тема сохранена. И как бы дальше это и концерт фронта, где он впервые исполнил Мишку Одессита, это и «Веселые звезды». То есть все, опять-таки, эти фильмы, они тоже здесь приведены, хотя бы по одному кадру из этого фильма здесь приведено, чтобы какие-то воспоминания были. То есть мы постарались вот максимально, что можно было на эту тему, собрали. И когда книга уже была в типографии, вдруг, как говорится, осенило, наверное, это не осенило, но вдруг вспомнилось. А ведь был еще танкер Леонид Утесов. Это что же морская тема? Мы забыли, все, а книга уже в типографии уже. И вот тогда нам пришлось, пока книга еще печатали, пока она к нам не приехала, мы смакетировали еще одну страницу, купили специальную, слава богу, не знаю, здесь, наверное, не тоже есть, но там это не проблема, такие самоклеющиеся страницы, распечатали, и вот на форзац каждой книги была очень нудная работа, потому что это не только надо было распечатать, надо было еще посидеть и все это аккуратно проклеить. То есть, вот, как бы, последняя глава оказалась такая, не то что самодельная, потому что макет, все макет сделан так же, как и все остальные страницы, но вот, ну тоже своя специфика книги, почему бы нет, пусть будет такой. Уже опять-таки, когда, слава богу, там дней 10 назад книга прибыла, я уже начал паковать ее в пределах допустимых норм багажа в Одессу. Вдруг тут действительно родилась такая мысль. А ведь какая-то часть этих песен стопроцентно, наверное, используется в караоке. И действительно, я начал поиск, опять-таки спасибо тому же Гуглу, и нашел целый ряд, во-первых, минусовых песен, то есть когда есть только мелодия без слов, и нашел целый ряд именно вот то, что называется караоке программы. Это когда вот на экране идет какая-то картинка, и вот эти слога, как правильно? А? Слова. Нет, по слогам я имею в виду. Они засвечиваются вот под музыку, в какой момент, какой слог надо прочитать, чтобы пропеть, да. И, ну, сейчас уже, конечно, ничего нельзя было сделать, но как бы для себя уже решил, и я это говорил 2 дня назад, и повторяю здесь, и действительно это все равно сделаю. Я запишу специальные диски, где кроме вот тех 56 песен и одной бонусной, будет еще и вот эти минусовки и караоке песни. То есть я сделал это не на CD, а на DVD-диске тогда, наверное. И привезу их для всех библиотек, в которых мы раздаем эти книжки, для всех каких-то общественных организаций, клубов, чтобы когда-нибудь, там, если у них будут какие-то заседания и прочее, они могли со своими гостями, присутствующими, как говорится, посидеть, попеть. И, кстати, 2 дня назад в библиотеке Франко это было прекрасно продемонстрировано, совершенно случайно. Ну, то есть я приглашал, но гарантии у меня при этом не было. И на эту встречу пришла Леся Верба, известная одесская музыкант, певица,
художник, в общем, много чего. Я когда ее увидел сидящей в зале, правда, она сидела в самом конце, но я ее увидел, я ей задал вопрос: Леся, вот если я сейчас поставлю музыку, выйдешь, споешь, тексты вот, в книге есть, нет проблем. Она так сразу говорит: а что, спою? И вышла, и спела, причем не просто спела, зал сидел, подпевал, потому что к тому моменту уже часть книг была подарена присутствующим, то есть уже в зале там десяток книг было. Сидели, пели, с большой радостью спели и у Черного моря, и Мишку Одессита. Так что такие варианты возможны, и дай Бог, если это все будет доставлять радость. Ну, наверное, какие-то вопросы у вас, во-первых, могут быть, потому что я еще кое-что хотел бы рассказать, кроме этой книжки, но давайте раньше как бы закроем эту тему, а потом пойдем дальше. Тишина, покой, как хорошо. Все, тема закрыта, поехали дальше. О чем идет речь, просто действительно, вот сейчас, в декабре нынешнего года, не сказать об этом нельзя. И об этом мы тоже 2 дня назад говорили, но там мы говорили вдвоем с моим коллегой Александром Голясом, здесь я буду говорить один. Буквально через неделю будет достаточно весомый юбилей, 85 лет со дня выхода на экраны фильма «Веселые ребята». Я уже упоминал сегодня, и, наверное, недостаточно сказать, что это фильм, действительно оставивший свой яркий след в истории и кинематографа, и в какой-то мере в истории страны, потому что можно говорить о чем угодно, но тот факт, что «Марш веселых ребят» на долгие годы стал чуть ли не проводной музыкой и песней для различных торжественных мероприятий, причем не только местного как бы значения, то есть его пели на фестивале молодежи и студентов, его пели на всяких съездах и так далее, и так далее, и так далее. Но при этом, что парадоксально, в основном все, что известно о «Веселых ребятах», о фильме, это все то, что рассказывал Григорий Александров в своей книге «Эпоха кино». И вот когда еще чуть ли не в начале нынешнего года вот мы как бы с Александром Голясом вспомнили, что в конце года будет этот юбилей, и что надо как бы что-то бы к этому сделать, я начал вот эти смотреть воспоминания Александрова, не только Александрова, и целый ряд вещей, на которые я обращал внимание, у меня начинали вызывать естественные вопросы, какое-то внутреннее несогласие. И вот половину года мы посвятили именно тому, чтобы набрать материал, который либо подтвердит эти моменты, либо все-таки их опровергнет. И большей частью мы действительно это все опровергли. Ну, во-первых, начнем с того, что Александров в своей книге пишет о том, как у него возникла идея создать этот фильм. И вот он пригласил Дунаевского, Эрдмана, Масса, и вот и пригласили Утесова с его оркестром и так далее. Красиво, но сказка. Сказка по многим причинам. Потому что Александров это хорошо, но как бы он же не один в этом всем участвовал, поэтому можно послушать и других. И даже не будем слушать Утесова, хотя, естественно, Утесов рассказывает все правильно, но в архиве Александра Николаевича Яковлева, если кто еще помнит это имя, это был такой секретарь ЦК КПСС, которого называли архитектором перестройки, хранятся записи дневников Бориса Захаровича Шумяцкого. Борис Шумяцкий в 30-е годы был главным по кино в Советском Союзе. Там должность несколько раз за это время менялась по названию, но суть была в том, что в любом случае он возглавлял советское кино. И вот Шумяцкий как раз пишет, что когда он первый раз посмотрел в Ленинграде в мюзик-холле программу «Музыкальный магазин» Утесовского оркестра, он вдруг почувствовал, а у него была идея, кстати, он первым произнес фразу, Шумяцкий когда-то, что надо в Союзе создать Голливуд у Черного моря. Подразумевает как бы Одесскую киностудию, ну и вообще, что вот эта идея, как бы, Голливуд должен быть не только в Америке, но это должно быть и советское кино. И когда он увидел эту программу, он
для себя осознал, что, и вот он пишет это, что вот же он этот Голливуд, вот что надо снимать, что вызовет прекрасное, так сказать, впечатление и радость у зрителей. И вот тогда он после 2 или 3 раза посмотрел этот спектакль, и где-то вот после 2-3 раза зашел за кулисы к Утесову и сказал: а как вы смотрите на то, если мы это экранизируем? Утесов как бы говорит: у меня уже там был опыт не очень удачный с кино. Причем он всегда в качестве примера именно вспоминал этого несчастного лейтенанта Шмидта и адвоката Зарудного, потому что он говорит: я только помню, то есть фильм не помню совсем, помню, меня приклеили к бороде усам, поставили за трибуну, и я открывал рот. Фильм-то был немой, и вот как там та жабка открывала, или рыбка открывал рот, в общем-то, потому что говорить ничего не надо было. Ну, что-то сняли, он говорит: я уже давно забыл про этот фильм, хотя фильм снимался, кстати, в Одессе, ряд сцен снимались во дворце Воронцова, в Воронцовском дворце. Ну, как есть. Да, так вот. Единственное условие, которое Утесов поставил, он сказал: да, я готов на этот эксперимент, но 3 имени остается со мной. Эрдман Мас как автор сценария, Дунаевский как автор музыки. Шумяцкий согласился, и началась работа. И вот тогда они начали искать, а кто же будет режиссером. Только тогда. И тут как раз из Америки вернулся вместе с Сергеем Эйзенштейном Григорий Александров. И ему предложили эту работу. Я не буду сейчас рассказывать всю кухню об этом, по крайней мере, находясь в библиотеке, потому что, когда я в августе был в газетном архиве в Химках под Москвой, то количество материалов, с которым мне удалось там познакомиться, можно было бы еще раза 2-3 по 4 полосы выпустить, и то все равно бы все пересказать не удалось. По целому ряду причин. Во-первых, действительно, фильм с огромным трудом, что называется, заходил в производство. Никогда об этом нельзя было подумать, то пока мы это не прочитали, как бы. Главные противники были кто? Никогда не догадаетесь. Технические работники Мосфильма. Они сказали: мы вот этот вот западный, вот этот вот фильм ставить не будем, и все. И только вот личное участие Шумяцкого, который, как говорится, стукнул кулаком по столу, заставил их начать работать. При этом, если действительно как бы все было сделано так, чтобы фильм закончить съемками к концу 1933 года, вот эти технические работники сделали все так, что съемки затянулись до почти мая 1934 года. Противодействие, которое фильм вызывал у различных коллег, режиссеров, причем там имена просто, это все будущие звезды, половина из которых станет впоследствии героями соцтруда и народными артистами СССР. Вместе с Александровым же, но в тот момент они все были против и Александрова, и этого фильма. Причем, опять-таки, естественно, мы не могли полностью цитировать там стенограммы этих заседаний, все те словечки и прочие, которые произносились в ходе обсуждения, а обсуждения были там некоторые совершенно такие за гранью литературного языка, но все это в газетах печаталось тогда. И самое главное, проблема фильма оказалась уже, когда все-таки, да, он был снят, да, его показали Сталину, Сталин как бы дал добро. И тут произошло событие, которое очень сильно повернуло всю историю страны. И вот уже прошел этот печальный юбилей, но как-то нигде он не был отмечен. Я ради интереса даже вот посмотрел ни по интернету, ни в газетах печатных, нигде. А вспомним историю. 3 декабря 1934 года. Что-то дата это напоминает кому-то? Это день убийства Кирова. И вот, когда вы смотрите газеты после этой даты, из 4 полос 3 полосы целиком посвящены этим событиям, причем не только в день убийства и на следующий, а в течение месяца, почти до конца декабря, каждый день собрания на заводах и фабриках, осуждение убийц, там и суд же шел, он закончился где-то в 20-х числах декабря над Николаевым, и там всех, кого к нему привязали. То есть
за все время, накануне выхода фильма на экраны, всего один раз была реклама фильма в газете «Комсомольская правда» и один раз в профессиональной газете «Кино». Все. Никаких предварительных сообщений о том, что фильм выходит на экраны, не было. Хотя в это же время широко во всех газетах идет реклама, тоже готовящаяся к выходу фильма Чапаев. Это еще одна причина, немножко задавившая «Веселых ребят». Потому что одновременный выход двух таких совершенно, как вы понимаете, разных фильмов, и вы понимаете, и кто стоял за Чапаевым, и как его поддерживали, и «Веселых ребят», это все очень, я прошу прощения, как говорят у нас в Америке, не мэтчилось это все. Плюс-минус. Нет, просто оно не совпадало, оно не пересекалось. А дальше вот происходит вещь опять, где память уже подводит Леонида Осиповича Утесова. Он пишет: на следующий день после премьеры фильма я вышел к газетному киоску, купил «Правду», «Известия», вернулся домой, сел к столу, начал читать рецензии на фильм. Рецензии хорошие, положительные, только имени Утесова в них нет совсем. Это была еще одна вещь, которая меня волновала уже долгие-долгие годы, потому что эту историю нам рассказывал и Иосиф Прут, друг Утесова, известный драматург. Рассказывал ее и Никита Владимирович Богословский, кстати, когда был здесь в 1988 году на кинофестивале, а мы уже тогда занимались Утесовским музеем. И я вдруг тоже, когда мы начали готовиться к этому юбилею «Веселых ребят», подумал: слушай, а вот столько лет, и я на своих лекциях, и на экскурсиях, и всегда рассказывал про вот эти две газеты, а что мешает просто пойти, взять, поднять эти газеты, прочитать эти рецензии, посмотреть, а что же там было на самом деле? Должен вас успокоить, не было этих газет. Нет, ни в одной из газет, ни на следующий день после выхода фильма на экраны, ни через неделю, ни через две, ни через месяц, никаких рецензий о фильме «Веселые ребята» опубликовано не было. Ни в «Правде», ни в «Известиях», ни в «Комсомольской правде», ни в литературной газете. Только в газете «Кино», это профессиональная газета только для кинематографистов, было в двух подряд номерах по одной полосе посвящено фильму «Веселые ребята». И, что правда, Утесов в одной полосе упоминается 6 раз, во второй всего 5 раз, при том, что Александров, Орлова и другие, Дунаевский, значительно больше. Но это все. Поэтому вот здесь явно у Утесова что-то наложилось с памятью, как-то, в общем, такого факта, по крайней мере, нет. Потому что он просто привязан к этому, он говорит, что когда я пошел выяснять, почему же не мое имя убрали, мне сказали, что я со своим оркестром сбежал за границу. Ну, это тоже очень известная история, причем первый раз именно нам рассказывал Иосиф Прут, где-то примерно в конце лета, в августе, а может быть уже в сентябре 1934 года, после одной из репетиций оркестра, Утесов, Прут, Богословский, несколько артистов оркестра ехали в московском трамвае. Что-то у них возник спор, как быстро распространяются слухи, и тогда Утесов говорит: сейчас мы это быстро проверим. И на весь трамвай громко говорит: а вы слышали, что Утесов со своим оркестром перешел границу из Владикавказа в Нахичевань? И на следующей остановке они все дружненько вышли. И вот Утесов дальше говорит, что вот по этой причине его. Ну, надеюсь, с географией у всех более-менее там на троечку хотя бы есть знания. То есть где Нахичевань, где Владикавказ, все прекрасно понимают, да? Но что правда, действительно, что потом были слухи. И в разных книжках они даже приводятся, что Утесов на шине переплыл, значит, Черное море в сторону Румынии. В другом источнике сообщалось о том, как он по льду Ладожского моря перешел границу в Финляндию. В общем, публикаций было множество. Последняя, кстати, относится уже к 60-м, к началу 60-х годов, когда Аркадий Исаакович Райкин пришел на прием к Екатерине Фурцевой, ее не было, и кто-то из его замов принимал его
в общем, как бы все вопросы решили, и уже уходя что-то Райкин упомянул имя Утесова, ему сказали, так, об этом беглеце нам ни слова не говорить. Он говорит, почему беглеце? Ну он же там вот собирался убежать за границу, его просто поймали, он отсидел, вернулся потом на сцену, и Райкин говорит, это же неправда, это же ничего не было. Он никуда не убегал, бы он нигде не сидел. Как бы. И тогда этот заместитель говорит, да, это так, ну мы тогда подумаем, надо пересмотреть свою точку зрения. И, возможно, то, что в 1965 году Утесов все-таки стал народным артистом СССР, в частности, повлияло и вот этот пересмотр его личного дела, если можно так сказать. Так что, да, были потом другие вещи, там Утесова никак не отметили практически, когда отмечалось 15-летие советского кино, и вообще в кино потом больше почти не брали. Но это уже немножко другая как бы история. С Александровым они рассорились на стадии съемок. Еще почему? Как бы по двум причинам. Ну, во-первых, опять-таки, Александров всегда рассказывает, как он нашел молодую, красивую актрисочку, которую вот пригласил в кино, и которая впоследствии стала его женой. Тоже все совсем немножко не так, потому что Утесов уже знал Орлову. Более того, там уже намечался такой легкий, ну, по крайней мере, флирт уж точно, не знаю, планировался ли роман. Но Утесов просто именно вот по этой причине, он, кстати, сначала на роль Анюты он предлагал Клавдию Шульженко. И она не прошла. Думаю, не прошла скорее, нельзя так говорить все-таки про женщину, но, наверное, все-таки по своим физическим данным, именно физическим, потому что все-таки она достаточно такая крупная и, скажем, была грубовата для этой роли. Хотя с голосом все нормально. А вот, да, Любовь Петровна была, конечно, в этом смысле чуть лучше. И Утесов предложил уже следующую свою знакомую пассию, как бы, на эту роль. Александру она обонравилась, он ее взял, а дальше вообще было интересно. Там уже был не треугольник, там был уже пятиугольник, потому что Орлова влюбилась в Нильсона, который в то время имел свою жену Ильзу, известную балерину, которая тоже приезжала на съемки в Гагры. В общем, там был такой большой любовный Клубок. Да, можно сказать, попробуйте клубок, но нужна была та кошечка, которая дернет за нужную ниточку, чтобы его раскрутить. Ну, а закончилось все тем, проходи. Закончилось все тем, что в итоге, значит, естественно, Александров все-таки остался с Орловой. Более того, после фильма, а фильм все-таки был хорошо отмечен, всех, кто снимал, наградили, подарили дачи в районе Внуково. Был такой там небольшой кусок, и стояло 4 дачи, вот буквально каре, Утесовская, Орловская, Александровская, Дунаевского и Лебедева-Кумача. Так вот, если Утесов, Лебедев, Кумач, Дунаевский друг к другу ходили, то к Александрову никто не ходил, и Александрова Орлова ни к кому не ходили. Вообще к ним очень редко приходили гости, они вели достаточно замкнутый образ жизни. Но, как бы, факт остается фактом. Вот. Но опять, про веселых ребят, как бы, про историю фильма говорить можно тоже очень много. Может быть, есть какие-то вопросы, мне будет легче что-то, может быть, более конкретно сказать, если есть желание узнать. А вы смотрели, есть сериал такой «Орлов Александр»? Да, сразу отвечаю на этот вопрос. Что там правда, что там нет. И, смотрите, сразу отвечаю на вопрос, как бы, и заданный, и не заданный. Первое. Что касается киноэкранизаций, в которых есть вообще образ Утесова. Начиная со знаменитого 12-серийного сериала «Песня длиною в жизнь», и заканчивая Мишкой Япончиком, Александров, это «Власик, тень Сталина» и так далее. Практически нигде образ Утесова нормально не отображен. Не внешне, более-менее близко, чисто внешне, это Бенюк в сериале и в «Ликвидации», именно к образу старого Утесова.
в сериале утесовском ни Башаров, никто там как бы из молодых близко не соответствует образу Утесова в те годы. В фильме «Власик. Тень Сталина» Витя Пипа имеет единственное преимущество над всеми остальными исполнителями только тем, что он единственный одессит, который играл Утесова. Внешне, опять-таки, очень далеко от этого. Николай Добрынин, который играл Утесова в Александрове, опять-таки внешне ничего общего не имеет. То есть, опять-таки, утесовская линия везде выведена совершенно неправильно. В фильме Орлов-Александров, опять-таки, очень много из их биографий тоже очень сильно препарировано и исправлено в угоду не знаю кому чего, потому что уже ни Александрова, ни его, так сказать, ни сына, в общем, как бы никого особых из наследников нет, под кого надо было бы равняться. Почему так сделано, сложно сказать. Переврано очень многое, начиная от взаимоотношений Александров, Эйзенштейн, Пырьев. Это совершенно, это такая отдельная история, о которой тоже можно написать очень много, и действительно же впоследствии потом Пырьев и Александров никогда не пересекались. Но то, как это показано в сериале, это не то. Да? Как снимался фильм «Веселые ребята», я уже частично сказал, но опять-таки в фильме это все преподнесено совершенно иначе. Но больше вот с позиции книги «Эпоха кино», книги Александрова, чем то, что было. А подарки? А подарки? В библиотеке Паустовского. Первый подарок. Но, вы знаете, мы не так давно вот и с Кариной познакомились, и с этой библиотекой, скажу честно, как-то... Ну, я знал про ее существование, но как-то тут много не бывал. А вот за последние несколько лет, уже это и не первое, даже не второе мое выступление в этих стенах, и... В общем, короче, Карине и Александру с наилучшими пожеланиями. Александр, давайте я вам дам. И, конечно же, Иван Степанович, я не могу такую книгу не дать нашему главному специалисту по морю. Эта книжка вам. Вот. И надеюсь, что вы, так сказать, коллег наших познакомитесь с ней. Ну и дальше немножко нескромно еще одну книжку. Дело вот в чем. В прошлом году не столько меня, сколько моего папу немножко обидели. Мы свою предыдущую утесовскую книгу выдвигали на премию имени Паустовского. Премию мы не получили, но проблема в том, что диплом участника мне вручили, а папе даже диплом участника не вручили. Он так немножко обиделся. Вот, поэтому в этом году я сразу заранее передаю Карине вот книжку на выдвижение в этом году. Причем сразу говорю, смотрите, по разделу книг не выдвигайте ее, по прозе тоже не выдвигайте, только по разделу маринистика. Вот такой вот нескромно, могу так сказать? Да. Имею право. Конечно. Вот. И еще две книжки я хочу просто отдать двум очень дорогим мне женщинам, которых просто я знаю, наверное, столько, сколько я знаю себя. Это друзья моего отца, Света, Валя. Речь о вас. Это люди, которых я знаю вот с самого своего детства на Дерибасовской, потому что они бывали у нас в доме. Они, в общем, несмотря на то, сколько им лет и сколько мне лет, я говорю, все-таки, девочки, это вам. Спасибо. И ребятам от папы. И папе большое привет. Вот. Как бы с призами закончилось. Если есть еще какие-то вопросы, то действительно, пожалуйста, я с удовольствием постараюсь. Да. Несколько слов о работе над энциклопедией. Значит, смотрите, с энциклопедией все и хорошо, и плохо, как в одно время. То есть, проблема вот в чем. Вот эта типография, где мы делаем эти книжки, она находится в штате Огайо. Мы с ними познакомились вот 10 лет уже, чуть больше тому назад, когда делали первую свою книжку «Я родился в Одессе».
Проблема была в том, что наша первая книжка «Родился в Одессе», к сожалению, ее в этой библиотеке нет, потому что тираж был ограничен 200 экземпляров, и они давно разошлись, как бы пока мы подружились уже физически просто это надо или найти у кого-то, у кого она есть и кому она больше не нужна, и отобрать, чтобы передать сюда. Есть, но нужна. Вот. Значит, речь идет вот о чем. Книжка была 864 страницы. Все типографии, к которым мы обращались в Нью-Йорке, в Нью-Джерси, в Коннектикуте, то есть в ближайших штатах Нью-Йорку, отказывались печатать эту книгу, они говорили, только разбейте ее на 2 тома. Мы такую толстую книгу не беремся печатать, потому что она просто развалится. И нам нашли вот эту типографию. Они действительно ее отпечатали. И действительно они так отпечатали, что книга не разваливается. То есть, конечно, не надо ее выворачивать наизнанку, но если как бы нормально ее читать, она хранится. Я скажу больше. Вот папа, когда работает вот в этой энциклопедии, сейчас я помню, я приду это как бы постепенно. У него один комплект книг лежит перед ним, потому что он какие-то кусочки там смотрит, там. 10 лет он этой книжкой пользуется, она еще жива-здорова каждый день. Вот. Так о чем идет речь? Раньше все было достаточно просто. То есть, в принципе, как, опять-таки, я не знаю, как здесь, но вот я могу сказать, как мы работаем с типографией. Я отправляю им подготовленный PDF-файл на всю книжку и отдельно файлы на обложку. Проходит какое-то время, там, неделя, 2, там, по-разному, в зависимости от времени года, от разных обстоятельств. И они мне присылают адрес электронного сайта с паролем, куда должен зайти, где они выложили уже все эти страницы, но обработанные для печати. Каждая страница при этом у них промаркирована одним из 3 цветов. Светофор. Зеленый, желтый, красный. Зеленый — это значит все идеально, и как бы можешь давать добро. Желтый, как бы они пишут, обрати внимание там на то. На что? Чаще всего на качество фотографий. А красные они пишут, что нет, тут все ужасно, фотография там черная или еще что-то, категорически меняй. А дальше происходит следующее. Раньше было как просто, я смотрел, то есть я смотрю на компьютере, если я считаю, что это нормально, а дело в том, что мы в каждой книжке обязательно пишем, качество фотографий соответствует оригиналу. В этой, по-моему, мы даже написали, что качество аудиозаписи соответствует оригиналу. Кстати, хочу добавить, пока не забыл. Смотрите, в чем дело. Когда вы будете слушать эти диски, те, кому повезет их слушать, имейте в виду одну вещь. К сожалению, ни фирма Кисмет, ни Сережа, то есть мы не смогли идеально выровнять уровень звука всех этих 56 записей, именно потому что оригиналы были разные. То есть если ты начинал там что-то поднимать, терялся там текст. Ну, в общем, короче, поэтому иногда там, когда будете слушать какие-то, может быть, 1-2 песни, надо будет или чуть-чуть увеличить звук, или чуть-чуть его уменьшить, чтобы как бы нормально слушать. Да, так вот. И я раньше просто вот смотрел, если мне казалось, что все это нормально, терпимо, то, что они отметили даже там желтым цветом, то есть я спокойно ставил, разрешаю печатать. Красным, ну, пару раз мы пробовали заменить, но иногда это приводило к другим неудачным вещам, поэтому от этого как бы я отказался. А вот сейчас вот с этой книжки началось, и вот с первым томом энциклопедии это продолжается. То есть первый том сейчас как бы в печати, но они там их, как бы, эту типографию перекупили, у них чуть-чуть поменялось сейчас название бренда, и вот они стали бороться за свой бренд, за качество своих работ. То есть они мне пишут там, замените тот. Я им говорю, меня это... То есть, ну, например, вот смотрите, вот в этой книжке, вот как пример яркий, они мне пишут, вот этот баркод не читайте. Я им пишу, первое, этот баркод неофициально прислала вот та компания, которая как бы их продает. Я у них заказываю, я оплатил, они мне прислали его, все. В том качестве, в котором прислали. Я не могу его сделать ни лучше, ни хуже. И получить другое тоже не могу, потому что если я даже захочу зарегистрировать опять эту книжку на баркод, она не пройдет, потому что мне скажут, простите, эта книжка уже имеет другой баркод. Не может она иметь 2. Никак. Я говорю, меня это устраивает. Они говорят, да, но будет плохо читаться
как бы это самое, говорю, не волнуйтесь, в магазинах это читаться не будет, раз. Цены там нет, цена там не указана, два. Поэтому какая разница, что в этом баркоде прочитает даже тот, у кого есть вот эти, программы чтения баркода. Меня это устраивает, я говорю, ставьте. В общем, у меня на отдельные страницы уходило вот сейчас, когда мы делали эту книжку, я боялся до последнего, что я не успел получить, иногда по неделе на одну страницу, пока мы согласовывали вот эти вещи. Причем дело в том, что пока одну страницу с ними не закроешь, ты не можешь с ними начать ругаться по следующей странице. Причем надо понимать, они же все это же американцы, причем там американцы есть разные, и там ничего не помогает. Ты не можешь, то есть я по телефону с ней говорю, почти договариваюсь, а им надо же что-то, чтобы был документ, то есть я должен только зайти вот в компьютере и там в нужном месте нажать нужную кнопку или написать им письмо, чтобы у них был документ. Я говорю, мы же договорились. На следующий день там звоню, говорю, как, мы же вчера договорились, почему нету движения? Она говорит, так ты мне напиши письмо, что мы договорились. В общем, поэтому сейчас вот с энциклопедией, там же надо понимать, там вот книжка, значит, 544 страницы, и на каждой странице в среднем по 3 фотографии. Ну там же биографические справки, либо там, скажем, театр Мариинский или еще что-то. Ну, какие-то фотографии стоят, или там заметка, информация про какую-то публикацию где-то, значит, там картинки из журнала, из газеты. И вот эти, они цепляются к каждому, я говорю, оставьте, это все хорошо. Вот, причем там же есть у нас персонажи, чьи фотографии просто невозможно найти было. Ну, например, чтобы найти фотографию одного из гипотетических авторов песни Мясоедовской, Бунимович или Бинимович, вот по-разному его как бы пишут, я еле-еле нашел одну групповую фотографию, на которой он изображен в середине. Значит, мне надо было из этой фотографии его вырезать, но я не могу его сделать, это все, это машина, это уж не обижая никого конкретно, это обезьянка за компьютер. То есть они в лучшем случае как бы вот знают, надо сделать то-то, то. То есть, вот и пишешь, например, ты сделала неправильный перенос, ну не она, программа, ну, неправильный перенос. Перенос идет L.O.U, перенос тесов. Меня такой перенос не устраивает. Давай исправлять. Она его исправляет. И не смотрит, что сзади уже в этом месте уже пошло А.С. А с той стороны Пушкин. Я пишу, давай теперь это исправлять. Она исправляет это. То есть, я говорю, ты можешь это делать не машиной, не автоматом, не программой, а вот ты можешь вот в этом кусочке поработать руками, вручную, вот то, что называется, вот как космический корабль. Нет, ну мозгами это не надо, нет мозгу. Работать можно тем, что... Но вот космический корабль иногда сажают вручную, да, когда там автоматика отказывает. Так вот, считайте, что у вас эта ситуация. Не приходилось. Вручную просто, ну я учился в авиационном институте, у меня опыт есть, я знаю, о чем я говорю. То есть возьми просто, и не по программе, а возьми вручную, вот как бы усилием перенеси вот это и все. И посмотри, что у тебя там произошло, когда ты это унесла. Она нет, она же уносит все и закрыла, все довольна. Получить, я вам сделала. Эдуард Борисович, скажите, пожалуйста, объем энциклопедии, что входит? Значит, так, секундочку. В энциклопедию входит, ну, во-первых, словник именной, то есть все те люди, так или иначе, связанные с утесом. Это авторы стихов, авторы музыки всех песен, которые он исполнял. Авторы всех пьес, программ и так далее, которые он исполнял. Артисты оркестра Утесова на протяжении всех лет с 29 года до 82-го. Артисты, с которыми он выступал в театрах Кременчуга, Александровска, Одессы, Москвы, Ленинграда и так далее. Театры, парки, если в этих парках были театральные площадки, тех городов, ну опять все, что про это известно. Опять-таки люди типа
там Юрия Арсеньевича Дмитриева и тому подобное, то есть которые писали об Утесове. То есть вот все. Все охвачено. Вот Леонид Бендерский, присутствующий здесь в зале, например, который вот мы пробуем до сегодняшнего дня, мы не решили проблему, потому что если вы читали книгу Утесова «Спасибо, сердце», он описывает о том, как во время Отечественной войны к нему пришел Михаил Бендерский, который считал себя главным героем песни «Мишка Одессит». Ленин папа Михаил, участник Великой Отечественной войны, и есть как бы большая доля подозрения, что, может быть, это он был автором этого письма. Мы уже боремся несколько раз, я обращался, еще когда была начальником Наталья Борисовна Волкова с ГАЛИ, и к нынешней начальнице РГАЛИ, чтобы они нам подняли из фондов это письмо, живое письмо, оно есть, это письмо в архиве Утесова, и попробовать все-таки по почерку, может быть, прочим, осознать это. Ну, я не говорю о том, что Леонид всегда вот, присутствует и делает материалы о наших всех утесовских мероприятиях. Значит, он тоже попал туда. Да. Молодец. Я вам скажу больше. И директор музея Паустовского там только в том на букву М попадет. Потому что мы вместе организовывали с ней выставки утесовские с Лилией. Поэтому, то есть, все, что так или иначе связано вот с именем Утесова. Эдуард Борисович, скажите, пожалуйста, а в музее Паустовского вы не будете проводить? Сейчас нет, сейчас уже ничего. Все, у меня понедельник и до свидания. Да, да. В этот раз у меня просто... Я скажу честно, я не говорил это до вчерашнего дня, потому что как бы очень сомневался, не был в этом уверен. Моя поездка в этот раз была связана с одним мероприятием, которое произошло вчера. Меня пригласили, не очень как бы четко объяснив все нюансы. Вчера было подведение итогов рейтинга «Народное призвание Одессит год». Я знал, что вот 13-го должен быть там. Ну, я поэтому там на пару дней раньше приехал, чтобы вот 12-го выступить в той библиотеке, сегодня здесь. И все, и сразу как бы уезжаю. Вот, и поэтому у меня не было запланировано такого большого, как раньше, там, на 2, на 3 недели приезжаю, тогда еще успеваю и туда, и туда, и туда. А так вот получил вчера, не знаю, целый чемодан груза лишнего в виде этих всех призов. Это Одессит года. Мы получили с папой Одессит года в номинации за сохранение исторических ценностей Одессы. Я не помню даже, как они формулировали это правильно. Вот. Просто, ну я честно скажу, вот я не знаю. Я ехал сюда и вот привез вот эти 80 книг, которые уже почти все раздал. Я думал, что обратно буду ехать хоть с одним пустым чемоданом. А теперь Они... все нужно делать. Дело нет, вы не понимаете, они вчера подарили, во-первых, там, они выпустили к 20-летию вот этого рейтинга вот такие огромные альбомы на хорошей, на супер бумаге, толстенной, где обложка такая, я даже не вижу здесь ни одной такой подобной книги. То есть, как в старинных книгах. правильно, то есть там эти два альбома, это уже 20 килограмм, наверное, веса. Понимаете? А плюс они еще подарили вот эти там, вот эти самые, которые еле в чемодан влазят, и тоже каждая такая тяжелая еще. Наши награды Проще. если не будут принимать. Поэтому нам очень приятно, что ваша презентация проходит в рамках компании «Морская библиотека». И вы так сегодня прекрасно сказали, а вторая презентация во второй. А у нас во второй открылась «Морская компания». Поэтому разрешите вручить грамоту Эдуарду Вячеславскому, журналисту и литератору, за совместное плодотворное сотрудничество, направленное на развитие проекта компании «Морская библиотека» и презентацию книги «Черное море» Леонида Утесова. Ура! Спасибо. Такая грамота вручается Борису Амчиславскому. Передам. Да. О, вот это легко Мы повезу. всегда Это я легко повезу, без проблем. Вашей семье новогодний поздравления. Спасибо. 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 Еще чемодан готов. Не, это я. А сегодня, пользуясь случаем, мы хотели вручить грамоту. Вы можете видеть картины одесских художников морской тематики Галины Викторовны Никитиной
и Юрия Письмака. Юрий, Это выставка с 9 августа, тоже в рамках компании. Разрешите вручить Юрий Александрович, художник, искусствовед, историк, писатель военный. Еще сегодня 14 декабря, а это день вот, ликвидаторов последствий Чернобыльской Да. аварии. тоже, Юрий кстати, да. Да, Юрий Александрович принимал участие. Мы вас Да. поздравляем. Я Благодарим за- декабристов. Я очень и очень благодарен, потому что выставка беспрецедентная, наша по длительности ее экспонирования, потому что уже пошел 5-й месяц 9 августа, этой да. чудесной выставки. Она чудесная не с точки зрения художника, который восхваляет свои произведения, а с точки зрения той замечательной душевной атмосферы и той чудесной поддержки, которую мы ощущаем в этих стенах. И это очень и очень важно и трогательно, поддержка моральная, душевная. А сколько здесь за эти 4 месяца побывало замечательных, прекрасных людей, и просто от перечисления этих имен на душе становится приятно, что просто мы находились рядом с этими чудесными людьми, и если можно ощущать произведение искусства как предметы, в которые вдохнули душу их творцы, то этим предметом тоже было очень приятно произведением искусства находиться в обществе таких замечательных людей. И в качестве благодарности и ответного, не в защите за наше качество печати нашей газеты, тем не менее, мы слова благодарности, это газета Одесская государственная академия строительства и архитектуры, хотели бы Карине Викторовне преподнести нашу Спасибо. газету. Спасибо Здесь, огромное. во-первых, здесь осуществилась мечта нашей незабвенной Светланы Павловны Стасельковой, а Светлана Павловна, редактор многолетний, хотела, чтобы Александр Николаевич Азарьев был автором нашей газеты, материалов. И в этой газете помещена на целую полосу статья Александра Николаевича «Архитектурная импрессия» с проиллюстрированной его фотографиями. И здесь информация об открытии выставок. Там есть на полосу статья, которая называется «Мистецький калейдоскоп серпня». И там огромная благодарность за то, что мы имели возможность участвовать в этой выставке, которая продолжается. И я очень благодарен. за это. Спасибо огромное. Да. Мы надеемся, что в наших стенах появится в исполнении известных авторов и портрет Леонида Утесова. Да, мы очень надеемся и очень Очень круто. Да. Вперед. Да.